Ну, Название нашей команды Элвин и Брунин. Наш девиз Через 打不赢，不不打，不不打，哎呀妈！打不赢，三百块钱，打了多少？打多少？打打打，你打多少？打多少？打不赢，不不打，不不打，哎呀妈！哎呀，不不赢，打不赢，你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你你 what about do doodle do Вопрос. А что будет, если скрепить ежа сужу? ежом? Щипована покрышка. Отлично <свят> так. Будет полтора, полтора метра колючей проволоки. Стушки, бабка, яшка поняла ворова, я была на веселе. не не Пусть я тушки баба не разговаривай. Я была на мете, летала на мете, хоть не Бабой дед, как сказать не неловко, дед носил с собой костет, баба монтироку. И была одна у них курица несушка. Баба била ей под дых. Дед душил подушкой. Подправлял ей гуску дед сапогом и битой. Баба пичкала в обед клеем ветонитом. Гнула баба клюк слегка. Дверью и тисками В холодильнике ОК Дед травил носками Время весело текло Дед топил в уборной Баба битое стекло Добавляла к корму Наша курочка росла И сидела быстро Баба спички принесла Дед открыл канистру. Дед открыл канистру. Съели как в плохом кино, без костей и звука. Дети в городе давно и в интернете внуки. Мышка тихо проползет. Дед взмахнет стаместкой. Баба со стола сметет с хвостика обрезки. В мышку ткнет электрошок. В мышку ткнет электрошок. Сдорнет мышь культями. Не показывает дружок, эту сказку маме. Ніч курятник. Після довгих балачок всі нарешті поснули. Одна лише корочка ряба довго над чимось міркувала. Раптом крізь тишу пролунало гучне. Терпение все ичи. Это значит